Гідно виступити на нашій сцені Олегу важливо як нікому іншому, адже для нього головне виправдати очікування найдорожчої людини. дороге, що в мене є, це мама, яку я буду завжди. Мама дуже крута, Очень мене любить. Найкращий лише У 10 років Олег залишився единственной опорой для мамы. Батько покинув родину, и такой чинов, хлопец расценил и как зраду. У меня не было как-то сил спросить от отца, почему так получилось. Мама каждый день переживала, плакала. Я так не хотел этого говорить, господи. Ну, очень нервничала. Она мне ничего не показывала, что у нее там внутри. Хотя все было понятно, что она до сих пор любит, ждет. Наверное, после этого случая я перестал доверять людям. И в моей жизни для меня всегда будет один человек, которому я доверюсь. Это моя мама. Я ее очень люблю никогда ее не оставлю. В итоге Олег запресекся, что никогда не срадит ни мамы, ни ее сподива. И сделает усе, чтобы вона пышалася Мама очень любит наблюдать меня танцующим. Любую ерунду сделал, какое-то движение, она «Ой, как красиво!» Как бы я ни танцевал вот с таким лицом, с любым, с кривыми ногами, все равно я буду для нее самым лучшим танцором. Он, он настолько цельный во всем, да? Да. Yeah. вы знаете, что это вот, это один из тех вариантов, когда я знаю точно, что я могу его брать себе в театр. Вот на этом, на этом уровне, без дальнейших проверок. Он сексуальный, я тебе хочу сказать. Он так открывает рот, так, когда идет вот это вот, ну, дышит когда. Когда он тогда вот так идет, он очень сексуальный. Волнуешься? Конечно. Олег, ну что я могу сказать? Это действительно мужской танец на все сто. Это сотня.